Привет, друзья! Сегодня очень сильный ветер, и я не знаю, как меня подарил мне гарнитуру, как я ее называю. Вставил затычку в ухо и можешь разговаривать. Моя ничего. Чарочка, как всегда, нашла палочку и копает яму. Я не знаю, дальше, но копать яму в песке — это же любимое дело. Туда нужно еще скинуть и палочку, и бутылочку, а потом пытаться ее найти, достать. Сегодня мы гуляем вдвоем, потому что наш папа уехал на работу. Сегодня его работа по городу. Дети тоже отказались с нами идти. Мама, слишком холодно. Но я надеюсь, что вы слышите, какой ветер дует прямо в спину.